Штраф до 4000 рублей грозит тем, кто сжигает на своих дачах или в лесу мусор или сухостой. Напомним, что в регионе действует особый противопожарный режим. С 14 апреля ангарские пожарные более 50 раз выезжали на тушение таких поджогов. С данных выездов, получается, из 51 3 гражданина привлечены к административной ответственности, то есть были сразу по факту выявлены виновники. При этом были оштрафованы, к административной ответственности привлечены. И по 48 случаям у нас возбуждены административные расследования. Штрафы заплатят и руководители нескольких садоводств в Ангарском районе, где были выявлены самовольные палы травы и мусора.